Сцены, дайте шуму. Всем привет! Вспомнил? Я хочу сказать вам огромное спасибо за то, что я слышала, как вы пели эту и все остальные песни Глеба. Глеб, ты безумно талантливый человек. Просто продолжай, не останавливайся. Мы вдохновляемся тобой. Спасибо, что ты здесь. Я хотел бы добавить, всем привет. Все сегодня здесь находимся благодаря этому человеку отчасти. Знаете почему? В 2020 году, когда был карантин, именно она скинула мне ссылку на клип «Демоны», где было 12 тысяч просмотров. И сказала: блин, зацени, что за чувак. Я такой послушал. Это мы помним. Спасибо.